Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs. Добрый вечер, дамы и господа. C'est un honneur et un privilège pour moi de représenter la Société des Églises de Gounod ce soir. Для меня большая честь представлять компанию «Добрый Загона» сегодня вечером. Devant un parterre de hautes personnalités de tous les habitants d'Almaty. Здесь, в партере этого зала, перед жителями Алматы. La Société des Églises de Gounod est présente à Almaty depuis 2 ans et nous avons fait un travail extraordinaire avec la Société Гвельда. Компания «Добрый Загона» присутствует в Алмате уже 2 года, и мы выполнили очень большую работу с компанией «Гвельда». C'est la 7e fois que je viens à Almaty et je me réjouis déjà d'arriver bientôt pour la 8e. Я приехал сюда уже в 7-й раз, и я уже заранее радуюсь тому, что я обязательно приеду 8-й раз. Et maintenant, place à la fête, et j'ai le plaisir de vous présenter Alianiev, Salamey, Ispolient, Jamiana, Bastakova.
Я счастлива представить вам звезду казахского балета Лейлу Алпееву с ее секретаршей. Спасибо, Лейла. Было прекрасно и чудесно. Итак, от имени фирмы Altieri St. John примите, пожалуйста, наш подарок как высокую оценку вашего искусства. Представляю вам соловья казахской сцены Бибигуль Тулепьянов. Oh,
Добрый вечер, дамы и господа. Именно добрый. Ибо я хочу, чтобы день сегодняшний был действительно добрым. На самом деле язык красоты, он един. Поэтому в сегодняшнем зале присутствуют уважаемые гости, представители практически всех стран мира. Я от всей души хочу поприветствовать вас на доброй, гостеприимной казахской земле. Добро пожаловать, мужские друзья! Я очень рада приветствовать вас в этом зале. Я хочу сказать, что сегодня все самые известные бренды из Европы переместились в центр Азии. И я хочу вас всех и нас с этим поздравить. Первый показ представляет компания Брисагона.